Какие здесь могут быть моменты? Язык может уходить слишком далеко, тогда просим именно стыковочку, да, вот эту в форме чашечки произвести с пальчиком. Не убегать, не оттягивать язык назад. То же самое со звуком «ш». И бывает, что все-таки спадает, и тогда даже палец выталкивает изо рта. Поэтому просим оказывать все-таки пальцем сопротивление, да, удерживать язычок. Вот, что еще бывает? Бывает, что мало вот этой точечной опоры одного пальца, мизинца, все-таки мизинца я показываю, то тогда беру большую площадь опоры, это указательный большой палец в форме, ну вот буквы «С», полукольца такого, да, полукруга. Подкладываем тогда под боковые края языка для того, чтобы вот такая чашечка наша получалась у язычка. А? А. Здесь можно будет поиграть еще. Иногда можно ближе сцепить, то есть понастраивать, вот как музыкальный инструмент, этот наш язык.